Здравствуйте, мои юные друзья! Урок русского языка в 4 классе. Мы продолжаем большой раздел «Путешествие в космос». А тема сегодняшнего урока – «Звездное небо». Буду проводить я, учитель русского языка и литературы Асимкулова Шолпан Силькуловна. Тема нашего урока называется «Звездное небо». Цели нашего урока – ты будешь отвечать на вопросы, определять ключевые моменты, представлять истории в виде комикса, составлять предложения. Ребята, послушайте загадку и отгадайте, о чем она говорится. А над нами луг с волшебными цветами. Золотистые цветы расцвели средь темноты. Что это, ребята? Это звезды. Вторая загадка. Свет быстрее всех летает, километры не считает, дарит солнце, жизнь планетам, нам тепло, хвосты. Это что? Комета. Вот она летит, правильно. Следующая загадка. Почти со скоростью света осколок летит от планеты. К Земле, направляясь, летит и летит небесный космический. Как он называется? Вот сейчас он появится, подсказка. Метеорит. Еще раз. Вот. Вот. Посмотрите. Значит, первая загадка. Звезды, комета и метеорит. Четвертую загадку послушайте. В небе отыскать его легко, словно бы пролили молоко. Всех вас в гости ждет когда-нибудь звездное скопление, Млечный Путь. Правильно, молодцы, ребята. Вот мы познакомились со звездным небом. Теперь внимательно послушайте текст. Среди небесных тел есть раскаленные газовые шары разных размеров. Это звезды. В космосе есть небесные тела, которые движутся по определенным орбитам и имеют хвост, состоящий из газа и пыли. Это кометы. Правильно. А что такое звезда? И что такое комета? Прочитай внимательно загадки и скажи, что такое метеорит и Млечный Путь. В загадках есть ответ. Запомни, и нужно вам записать в тетради следующие слова. Звезды или звезда, комета, метеорит, Млечный Путь. Расставьте правильно знаки ударения. Ребята, еще дополнительно вы на странице 57 нужно вам прочитать по ролям маленький рассказ или же сказку. Что такое звезды? Посмотрите, следующая презентация. А что такое звезды? Обязательно прочитайте. Затем ответьте на вопросы.
А что такое звезды? Спросил однажды кузнечик лягушонок. Задумался и сказал: большие слоны говорят, звезды – это золотые гвоздики, ими прибито небо. Но ты не верь. Большие медведи думают, это снежинки, что забыли упасть. Но ты тоже не верь. Послушай меня лучше. Мне кажется, виноват большой дождь. После большого дождя растут большие цветы. А еще мне кажется, когда они достают головой небо, то и засыпают там. Да, сказал кузнечик, это больше похоже на правду. Звезды – это большие цветы. Они, поджав длинные ножки, спят в небе и светятся. Вот такой интересный рассказ. Нужно ответить на вопросы. О чем спросил кузнечик однажды? Что говорили большие слоны о звездах? Отвечая на вопросы, нарисуй комикс из 5 картинок. Как ты нарисуешь цветы лягушонка и цветы кузнечика? В чем будет разница? Звезды – это снежинки, что забыли упасть. Или звезды – это дождинки, что забыли упасть. Звезды – это градины. Или же град, да, слово образовалось, что забыли упасть. Что рассказал о звездах лягушонок? Какой вывод сделал кузнечик? У вас все это находится на странице 57 в учебнике в издательстве Алматы Кітап. Ребята, вот я думаю, вы выполните все эти задания, ответите на все вопросы. И еще дополнительно для закрепления нашей темы «Звездное небо» вы должны зайти на сайт Брген Академии и выполнить тестовое задание, которое состоит из 10 вопросов. Вы с легкостью ответите на эти вопросы. Что такое звезда? Что такое планета? Что такое метеорит? Что такое Млечный Путь? Удачи, ребята! Спасибо вам за урок.